Сегодня едем на Бастилию. Покорять вершины, гулять на природе, купаться в речке. Подписывайтесь. А что, мы сок-то будем брать, нет? Взяли с собой салатика, взяли сосисонов. Вот. Едем отдыхать на природу. Полазаем, покупаемся, понаслаждаемся. Все будет супер круто. И нам обязательно понравится. Ой, профиль, так. Потому что мы разговаривали с Виолеттой. Если я буду падать, то снимайте. Да, именно поэтому мы и юзаем. Такие мы крутые. Что мне тут Как ты это делаешь? Давай тоже не выпендривайся. Вообще лысый теперь. Эх, меня все предали. Иду тут с пакетами, со снаряжением совсем. О, вот. Прекрасно вообще. Ой, какие кадры хорошие. Силенько теплее. За то, что ты не зарегистрировался, да, с тобой что-то случилось. Ну как мы регистрируемся? У нас девочка с нами. Вставай прям, весь своим ногам, Рита. Прям вставай. Находишься прям. Вот, вдоль стеночки, прижимайся к ней. Данил. Что в документах на транспортное средство ты был указан как Травушку владелец. кушать. Крутой типа. А это по факту просто на него ДТП и просто паспорт. Еще ты ему просто паспорт покажешь. Он прямо, видишь, идет вдоль от тебя так лево. Там Там прям как он элементарно. скалодром на эту высоту лазает, на другом скалодроме на эту высоту лазает и на скале на эту высоту лазает. Можем его потом на этой веревке запустить. Здесь пока обнимаемся со скалой. Не знакомиться со скалой. Да, надо сначала познакомиться. Она может тоже. Умница, ставь давай. А мы все как горит хорошо. Три костра еще маленькие там сзади. Максим, снимает, ты что? Да.